Салат называется «Я его слепила» из того, что было. Что есть в холодильнике, то и кидаем. В моем случае это крабовые палочки, огурчики, лучок, капуста, ну и яички. Куда без них? Я очень люблю сухую зелень. Она у меня всегда в холодильнике есть. Соль, без нее тоже никак. Майонезиком сверху приправляем. Но все это перемешиваем. Вкусно?